Сьогодні я знову повертаюся в той мирний час, коли ми жили і раділи життю. Сьогодні ми подивимось на працівників МОПСа селища Савинці, які зустрічають новий 1994 рік. Як давно це було, і які ми всі були молоді і красиві. На жаль, багатьох людей вже немає. И дивлячись на эти историчные кадры, можно их пригадати. и пригадати свою молодость. 1993 год. Год черного петуха. Очень много этот год принес нам горе, несчастье. Сами знаете, что инфляция поднимается, пускай на колени. Деньги уже невозможно считать с нулями. Но я хотел бы сказать, что этот год уже, в конце концов кончается. Наступает Новый год, год собаки, год друга, а год собаки. А сейчас предоставляется слово директору. Добрый вечер. Нет, я не виделся с кем, виделся второй раз. Добрый вечер. Мы с вами празднуем первый раз. Просто сейчас, в эту минуту или в этот час, хочу поздравить вас всех с наступающим Новым годом. Пусть действительно этот год будет годом собаки, годом друзей. Год наш, тот, что прошел, был очень тяжелым для нас и финансовым, и материальным, и моральным смысле. Мы никак не можем привыкнуть к среде, которая сейчас существует вокруг нас, к этому безденежью, нищете, унижению сплошному. Мы будем надеяться, что грядущий год, год друзей, мы будем называть его собакой, год друзей, принесет нам радость. Ну, во всяком случае, определение. Определимся мы и будем жить, как подобает людям, как мы этого заслуживаем. А сейчас я вас поздравляю наступающим новым годом желаю счастья, здоровья и всего самого-самого наилучшего. Давайте начинать песню. Насколько я понимаю, что... да, да, пожалуйста. Насколько я понимаю, это... Сус нашего директора то, что, пожалуйста, наливайте, поднимайте, сопнулись и с новым годом, будь ласка. <связь> よろしくお願いします。 Это естественно. Поэтому я предлагаю всем, товарищи мужчины, будьте добры, поукажете за своими дамами, чтобы у вас было что-то приподнять, что-то подарить, что-то пожелать. Пока вы наши Дед Мороз и горочки, они вас поздравят, чтобы вы могли Цокнуться и поздравить друг друга. Праздника. Итак, пожалуйста, Дед Мороз, Нигурачка, вам слово, прошу сюда. Поаплодируем. Ночь, ночь новогоднюю с любовью мы посылаем вам привет, желаем счастья и здоровья и новых радостных побед. Пивший этот год все, что мешает, отомрет. И то пускай родится, чем станем, мы гордиться. Здравствуй, год труда и мира. Здравствуй, добрый Новый год. Не зря тогда, что дело мастера боится. И всем, кто показал себя, свою сноровку и умение. Мы шлюм приветствия, любя, примите наши поздравления. Когда сердца двух молодых, друг друга. В добрый час, примите наши поздравления.

поросят пусть дает свиноматка. Позвольте сказать вам еще пожелание. Желаем, чтобы сбылись все ваши желания. Желаем, чтобы жили в достатке всегда вы. Во век не расстались с вашей славой. Чтоб труд ваш упорный сметал все помехи. Чтоб всюду видны были ваши успехи. С Новым годом! С новым счастьем! А сейчас все просто с вальс. Вот, вот есть медленный танец. И если есть желающие поддержать этот мороз, буршу. Будь ласка, приглашаем только сюда. Музыканты вам слово. -то не могу, как, ими, как Только помню, куда ты бегу. Мы расстаться с тобою What?

Приспеки отвечаю, пожалуйста, давайте, Девочки, девочки, у лучше все получается, да, все получается. Девчат, ну, Давайте я приду, i <laughs> насильниками. Главный судья, напомню, шапка был главный судья. Он определил, что лучше танцоры Николай Петрович. Пожалуйста, Рыс Семенов, выйдите сюда. Вам ежика, а вам и ежика. Пожалуйста. Благодарю вас. É a Давай сейчас получить шапку, и что хотят кто сделает? Пожалуйста, с великим удовольствием.